Команда виклалась на всі 100%. Ми боролись як могли, розбирали команду супротивника. Старались зробити все, що сказав тренер, і мені здається, майже все вийшло і ми за цього й виграли. Ви сьогодні почали ну, дуже так здорово четверте коло а, для себе. Як бачиш, які головні завдання у команди саме на. Говні завдання вийти в плей-офф. Вийти в плей-офф і показувати гарну гру, щоб в плей-офф були шанси наказувати ну, гарну гру. Да. Гарну гру. Це, ну, емоції, звісно, приємні, їх вже не так багато, вони практично всі залишилися в грі, але емоції дуже приємні. І я, мені якби, якби приємніше те, що хлопці, як сказав, вже... Юра, що виконали практично все, що ми від них вимагали. Єдине було прохання, звичайно, зіграти на підбиранні, більш впевнені, що не, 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 все, не все вийшло. А в кінці вже, там вже були нерви, там вже хто, хто сильніше психологічно, той і мав перемогти. Мені приємно, що хлопці боролися, вірили в те, що ми робимо. Ну, завдання наше, ви запитуєте, наше завдання це показувати хорошу гру. В будь-якому випадку ми перший рік, ми дивимося гравців, дивимося суперників, притираємося до суперників. Основне завдання наше це показувати гру, стабільну гру. Ваш склад зазнав ледь таких глобальніших змін у порівнянні з усіма клубами чемпіонату протягом сезону. Як вважаєте, наскільки, наскільки дійсно сьогодні команда виглядає продуктивніше, сильніше і наскільки найбільший потенціал? Ну, команда якби, виглядає впевнена через те, що ми робимо на іграх те, що ми робимо на тренуваннях. І, звичайно, мені теж приємно, що підібралися такі гравці, які максимально можливо для їхнього рівня переносять це все на майданчик. Тобто я вважаю, що основні наші зміни це те, що ми міняємо команду і хочемо, щоб в команді були гравці, які вміють. Перенести те, що ми робимо на тренуваннях на ігри, і викладаюся на тренуваннях на всі 100%. Тобто я рахую, що в будь-якому випадку ми будемо працювати, щоб грати краще. Проаналізувати свій личний дебют і в команді. командний? Ну, не знаю, мені здається, Наверное, дуже багато нам уделили внимання на адаптацію сларі і де там може щось. не доработали с Луцком. Хотя с тренером все обсудили, все моменты в защите, в нападении. Не знаю. Недооценка тоже нет. Все были с большим настроем. Где-то, наверное, слишком мы перенастроились и хотели доказать все, упрекнуть нас, там, что у нас не было самоотдачи или там где-то не в желании работать нас нельзя. Мы все работали, падали за каждым мячом, боролись. Ну, где-то чего-то не хватило, значит. Так. Это ты сейчас о четвертом периоде говоришь? Uh, uh, я говорю о серии. Окей, и в момент по эмоциональному, да, вот в овертайме твое видение побеждает тот, кто сильнее морально, или вот проанализируй сегодняшний овертайм. Овертайм. Но опять же, овертайм это как отдельная игра, можно сказать. Кто более спокоен, кто более на этом, мне кажется, вы и выигрывать. Но, опять же, не могу ничего сказать по этому поводу, потому что очень сложно именно сейчас что-то говорить, не проанализировав, не обдумав все сейчас на горячую голову, тоже не хочется ничего плохого сказать. Ну, проигрыш есть проигрыш, у нас есть время работать. Ну, во-первых, хочется поздравить соперника с хорошей игрой, с победой, тяжелой, волевой победой. Вот, и... Наверное, извиниться перед болельщиками, потому что, ну, конечно, не хочется проигрывать такие матчи. Вроде бы играли там не с командой а из лидеров, да, и проиграли. Хотя нужно сказать, что то, ту игру, которую сегодня показал Луцк, это игра достойная, игра команды достойной и плей-офф, и они очень здорово сегодня играли. Что сказать о нашей команде, о, о причинах поражения, я думаю, что вот то, о чем сказал Саша в большей мере и повлияло на поражение. Почему? Потому что у игроков в перерыве даже между вторым и третьим четвертями, мы об этом говорили в раздевалке, у игроков было такое огромное желание доказать, показать, агрессивно, жестко играть в защите, что где-то даже вот играя в такую игру, забывали о том, что, то есть при прессингу своего игрока, забывали о подстраховке, забывали где-то там кидались излишне на мяч. Шли в отбор и пропускали где-то входы в трехсекундную зону. Скажем так, от огромного желания, как бы вот это вот огромное желание, огромная самоотдача и желание показать себя в защите очень сильно повлияло на то, что пропустили ненужные легкие мячи. Вот. Ну и конечно, атака, перед, которая, которая перевела игру в овертайм, то просто, просто два игрока не сказали между собой, был заслон в спину. Ігроки друг другу об этом не сказали. Хорошо розіграна комбінація. Щодо що сьогоднішнього матчу і, і серії да? Це четверта поразка поспіль. Правда, до цього там були доволі серйозним суперникам. Морально як. Ну, уже 8, 8 перемог, 4 -8. Да, да. Ну, во-первых, однозначно у нас был э, спад, из которого вот мы сейчас только э, выкарабкиваться начинаем. Это я смотрю уже по состоянию игроков, потому что игры, игры, кубка были довольно тяжелые. А, тем более, честно сказать, думали, что немножко легче будет сегодня с Волынью. и где-то игроков немножко подгрузили, чтобы вывести их все-таки из этого состояния ближе туда к плей-офф в более хорошие физические кондиции Конечно, психологически это тяжело. Тяжело произоизовать <свят> одному из аутсайдеров, это всегда тяжело. И плюс еще к этому добавилось то, что у команды, да, там как бы вроде бы и есть время, но на самом-то деле его не так много. Пять игр для того, чтобы сыграться, найти взаимопонимание, найти взаимодействие с новыми игроками. Да? Тем более есть там определенный какой-то где-то языковой барьер с Лари. Хотя ну, он, он все очень довольно адаптированный, парень уже провел почти весь сезон в Украине. Но все равно, это новые игроки, игроки, с которыми нужно считаться, игроки, которые должны добавить, должны усилить. Сегодня такой ну, неоднозначный дебют получился. Хотя мы, мы, мы знаем, мы понимаем, что эти ребята, которые добавят в нашей игре. Только нужно для этого, конечно же, время. Жаль, что так, это упустили эту победу сегодня. Жаль, что потеряли, практически потеряли возможность бороться. Там, да, у нас был еще какой-то призрачный шанс побороться за третье место. За третье место мы уже не поборемся. Теперь нужно закрепиться на четвертом. Для этого нам нужно парочку побед добыть. Надеюсь, что к следующей игре все наладим. И уже и ребята будут более себя свободно чувствовать новые. И команда покажет более качественный баскетбол. Скажем так. Ну, во-первых, хочется поздравить соперника с хорошей игрой, с победой, тяжелой, волевой победой. Вот. И Наверное, извиниться перед болельщиками, потому что, ну, конечно, не хочется проигрывать такие матчи. Вроде бы играли там не с командой из а лидеров, да, и проиграли. Хотя нужно сказать, что то, ту игру, которую сегодня показал Луцк, это игра достойная, игра команды достойная и плей-офф, и они очень здорово сегодня играли. Что сказать о нашей команде, о, о причинах поражения, я думаю, что вот то, о чем сказал Саша в большей мере и повлияло на поражение, почему? потому что у игроков и в перерыве даже между вторым и третьим четвертями мы об этом говорили в раздевалке. У игроков было такое огромное желание доказать, показать агрессивно жестко играть в защите, что где-то даже вот играя в такую игру забывали о том, что то есть при своего игрока забывали о подстраховке, забывали где-то там кидались излишне на мяч, Шли в отбор и пропускали где-то входы в трехсекундную зону. Скажем так, от огромного желания, как бы вот это вот огромное желание, огромная самоотдача и желание показать себя в защите очень сильно повлияло на то, что пропустили ненужные легкие мячи. Вот. Ну и конечно, атака, перед, которая, которая перевела игру в овертайм, то, просто, просто два игрока не сказали между собой, был заслон в спину. Ігроки друг другу об этом не сказали. Хорошо розіграна комбінація. Щодо що сьогоднішнього матчу і, і серії, да? це четверта поразка поспіль. Правда, до цього там були програші доволі серйозним суперниками. Морально як. Ну, Уже весь имперомок, четыре ну, Во-первых, однозначно у нас был э, спад, из которого вот мы сейчас только э, выкарабкиваться начинаем. Это я смотрю уже по состоянию игроков, потому что игры, игры, кубка были довольно тяжелые. Э, тем более, честно сказать, думали, что немножко легче будет сегодня с Волынью и где-то игроков немножко подгрузили, чтобы вывести их все-таки из этого состояния, ближе туда к плей-офф в более хорошие физические кондиции конечно психологически это тяжело тяжело проигрывать одному из аутсайдеров это всегда тяжело и плюс еще к этому добавилось то что у команды да там как бы вроде бы и есть время но на самом-то деле его не так много Пять игр для того чтобы сыграться найти взаимопонимание найти взаимодействие с новыми игроками да тем более есть там определенный какой-то где-то языковой барьер с Слари хотя ну, он, он все очень довольно адаптированный парень уже провел почти весь сезон в Украине но все равно это новые игроки, игроки, с которыми нужно считаться, игроки, которые должны добавить, должны усилить. Сегодня такой ну, неоднозначный дебют получился. Хотя мы, мы, мы знаем, мы понимаем, что эти ребята, которые добавят в нашей игре, только нужно для этого, конечно же, время. Жаль, что так это упустили эту победу сегодня. Жаль, что потеряли, практически потеряли возможность бороться. Там, да, у нас был еще какой-то призрачный шанс побороться за третье место. За третье место мы уже не поборемся. Теперь нужно закрепиться на четвертом. Для этого нам нужно парочку побед добыть. Надеюсь, что к следующей игре все наладим. И уже и ребята будут более себя свободно чувствовать новые. И команда покажет более качественный баскетбол, скажем.